Вітання, 13.20, останній день вересня 2013 року. Отже, на телеканалі Київ традиційно у цій порі» Програма громадська приймальня. На початку всіх вітаю і світлим святом віри, надії, любові та матері їх Софії. Нехай цей день подарує вам справжні позитивні емоції. Всі ваші негоди підуть у небуття, і найближчим часом відбудуться важливі події у вашому житті. На початку, як завжди, детально про сьогоднішні теми. Отже, переходимо до сьогоднішнього ефіру. З лікарем у другому блоці. Поговоримо про групу захворювань у дітей. З патології центральної нервової системи дитячий серебральний параліч у корисних порадах. Осінь 2013 – Головні тренди сезону розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Судова практика виконання обов'язків за договорами до вічного отримання. Саме про це сьогодні піде. Мова розпочинаємо. Договір довічного утримання отримання досить поширеним правочином на сьогодні. Суть цього договору полягає в тому, що одна сторона передає другій стороні у власність житловий будинок, квартира або їх частину інше нерухоме або рухоме майно, яке має значну цінність. Замін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчужувача отриманням та або доглядом довічним. Для того щоб обезпечити відчужувача від зловживань з боку іншої сторони, законом чітко передбачені підстави розірвання такого договору. Такою підставою є невиконання або неналежне виконання набувачем. Своїх обов'язків сьогодні є у нашій студії Геннадій Пампуха, адвокат. Отже, говоримо про те, в яких випадках можна розірвати договір довічного отримання, зокрема про те, наскільки а, можна звернутися до суду в питаннях, якщо набуваєш, не виконує відповідно до закону своїх обов'язків, зокрема відповідно до договору довічного отримання. Ми вже чекаємо на ваші дзвіночки 223-09-71. Будь ласка, телефонуйте одразу, щоб гість а, встиг відповісти на всі ваші запитання. 223 двадцять І на наш наші ефір до блоку юридичної консультації. Чекаємо від вас пропозиції. Рада вас бачити, Геннадію Геннадійовичу. Доброе утро. Uh, так, Приємно, по перше, познайомитися, але тема є досить актуальна з огляду на те, що дійсно от подивилися люди, те що переписуються на форумах. Зокрема, у багатьох цікавих питання: а що ж робити, коли набувач не виконує своїх обов'язків. Єдина от, цікава історія. Подивилася, наскільки в Україні почала ширитися саме практика укладання такого проводження договору до вічного отримання, навіть дата є 1963 рік. Але я так розумію, що нині в 2013-му дещо історія інша. От судової практики, те, що можете зазначити, наскільки часто, те, що укладають, укладають. Але наскільки часто, от саме простими словами, договір до вічного утримання приводить одну чи іншу сторону, приводить до суду? Як часто це буває? Достатньо часто. Добрий день, уважані слушати зрители, прошу прощения. Достатньо часто і суддя практиці, як правило, суд звертає внимание в першу чергу на текст. Договора. Вот, то есть, нет. если стороны изначально э, пришли к э, такому решению, одна сторона хочет передать свое имущество в счет оплаты и расчета э, фактически пожизненного содержания и э, присмотра, то вторая сторона должна тщательно описать и говорить с этой стороной, какие именно виды услуг. Как именно э, планируют стороны э, друг с другом uh -huh. общаться, какие услуги и какая сумма ежемесячных платежей должна быть выплач выплачена между НаБЧ и... Э, Стороною, яка хоче квартиру предоставить в що та от нагадайте, при За... тому, як люди укладають договір до вічного отримання, відчуження майна відбувається, але набувач Сам. не одразу ж стає власником квартири. Конечно. Ось на... от про це дуже важливо також. Нагадайте, як відбувається? По первих необхідно договор підписувати, тільки посвідчувати його нотаріально. Естественно, кроме того, так как речь идет о переходе права собственности на объект недвижимости, он должен быть определенным образом зарегистрирован в соответствующем законном порядке, этот договор. В этой связи право собственности переходит угу. сразу, но распоряжаться этим, этим имуществом набывач не имеет права, и нотариус в связи с этим налагает определенную заборону на распоряжение этим имуществом до ну, так сказать, кончины, лица, которое придает это имущество. То в принципе я так разумею, набывающий не бывает, может не таки, ничего не, работать. Ни мы... кредит взять, ни залог отдать это, это имущество, угу. не передать кому-то в свою очередь угу. по наследству, не продать, ничего, ни, никаких действий он распоряжаться этим имуществом ваш не может не угу. Имеет право. От дуже часто договір довічного утримання а, поєднують, аналізують так з договором дарування. Хоча це абсолютно різні правочини, але я тут дивилася, що деякі експерти радять краще украдати договір дарування. Совершенно договір -дарування. правильно, я з цим повністю согласен. Теж погоджуєтесь, так? Совершенно правильно, я з цим повністю соглашаюсь. Так же саме, але питання в тому, що сьогодні, коли відбувається це рішення, і вам відписують по договору дарування це імущество, К сожалению, часто бывает такая картина, что завтра обстоятельства меняются. И человек может передумать, одна сторона передумает, другая сторона не выполняет те обязательства, которые изначально вроде бы декларировала. Просто объективные и жизненные могут быть причины. Ну, например, набывач тоже может умереть. И в этой связи тогда кто будет оказывать те услуги, которые оговаривались изначально, mm -hmm. кто будет помогать финансово, кто будет досматривать. И так далее. Законом четко определены эти э, меры, и в этой связи, если, например, мы вот только что говорили, набывач уходит из жизни, такое тоже может быть, то в этом случае у него также есть наследники, угу. которые в свою очередь, э, вступая в наследство и во все права, которые были у, у их родственника, который ушел из жизни, точно также должны продолжать эти договорные обязательства и имеют право на то имущество, которое оформлено уже на набывача. Ну точно так же к ним та йму що може перейти і верні можуть розпоряджатися только по смерті ліця, которої та імущество передавали двісті двадцять три ноль дев'ять Ми чекаємо на ваші запитання. 223-09-71. Пане Геннадію, подивилася я практику. Певно ну є кілька ухвал Верховного суду, які є доступні в інтернет на інтернет-ресурсах. І зокрема, ухвала Верховного суду України від 12 грудня 2007 року. А, відповідно, дві дайте, подвійний по. За зустрічний позов був і набувач подавав, і відчужувач подавав, тому що набувач вважав, що все-таки треба змінити умови надання довічного утримання. А відчуж... відчужувач наполягав, що не виконується те, що було в принципі прописано. І такий договір все-таки було розірвано. Суд пішов на сторону відчужувача, що все-таки набувач не надавав, не надавав тих послуг, які були зазначені, не в тій мірі, і так далі. Але дивіться, для того, щоб такого не ставалося, для того, щоб все-таки було чітко все прописано, ми ж не можемо говорити, що цей договір. Скажімо так, повністю невілюється цей правочин, Якщо так, от як у нас відбувається в державі, хтось виконує обов'язки, хоч хтось ні. Якщо такий довір існує, він має право існувати. Так, тому що є люди, яким потрібна допомога і догляд, а є люди, які таким чином, все-таки хочуть, якби це не звучало, обзавестися дахом над головою. В принципі, ну спільні правда, спільні інтереси. Да. Хтось, а хтось аферистичні дії робить. Це те, це й теж інше. Скажіть, щоб не вибувалося так, як нині, от, щоб обов'язки набувач виконував належним чином. Це має якимось чином все-таки бути. Ти закріплено договір. Це чітко має бути прописано. Е, скільки разів я не знаю простими словами, скільки разів яке харчування буде, скільки людину будуть годувати, скільки яке там медичне забезпечення, водитимуть її до лікарні. От що має бути в умовах прописано, щоб цей договір був, ну, мав місце навіть, якщо щось станеться до суду, звернеться. Суд прийме і скаже: Ну ви ж тут все прописали, що ви хочете від нас? Ну, во первых давайте все-таки дві позиції. У нас дві сторони. Одна сторона это лицо, которое передает свою квартиру, свое имущество. Бездетный человек, бывает так в жизни. И в этой связи, естественно, он заинтересован как можно более скурпулезнее расписать то, что он, собственно, хочет и ждет от набоча. То есть, первое. Как правило, это выплата какой-то крупной, фиксированной суммы на старте, сразу после подписания договора второе, это ежемесячное пособие, определенная так называемая рента, можно это так назвать, которая ежемесячно обязуется выплачивать на для содержания, для каких-то ежедневных потребностей лица, которое передает квартиру третье, естественно, если он ждет какой-то определенной помощи по, по, по досмотру, это может быть медицинская помощь раз в неделю или раз в месяц поход в поликлинику, это может быть какие-то дополнительные услуги просто бытовые, не знаю, парикмахерская, там угу, коммунальные угу, услуги угу. и прочие прочие моменты. Это все также необходимо внести договор. Больше того, я скажу, что на как правило, не предоставляют, ну вот Весь Они не могут знать наперед, а что собственно будет. Что им Конечно. Я, это, это логично. Мы в жизни не знаем у самих. Поэтому людей, лучше, пока вы собственник своей квартиры, вы должны задуматься о том, что бы вы хотели, чтобы так. вам предоставили. Угу. Это одна сторона. Теперь вторая сторона. А, ведь когда договор, как вы в примере привели, судебные практики, когда был встречный, прямой иск и встречный иск, точно такой же иск, наверное, подал и Набувач. Набувачи, в свою очередь, также должны уже в ответ на тот перечень услуг, которые они должны провести, те суммы проплат, которые они должны сделать, точно так же проплачиваете эту ренту, они должны сохранять, во-первых, те квитанции, которые будут подтверждением того, что вы все-таки оказывали угу. услуги или финансовую помощь лицу, которое придает вам имущество. Но по всем суммам. То есть, как раньше все рассчитывались, ну, назовем сейчас так, неофициально или там в черную, угу. да, Сейчас уже время пришло другое, поэтому все платежи, которые должны проводиться между сторонами, должны проходить официально, и вы должны сохранять эти платежи. Теперь, что касается услуг. Вот то, о чем мы говорили, это медицинское обслуживание, может быть, какие-то помощь по коммунальным вопросам, по социальным вопросам и так далее. Суды очень внимательно исследуют свидетельские показания. Таким образом, если вы, даже заключая договор, обратитесь к каким-то свидетелям, это могут быть не только родственники, это могут быть не только соседи, это могут быть работники социальной службы, которые могут присутствовать в тот момент, когда вы подписываете договор, и э, свидетельствовать впоследствии в судебном порядке, что оговаривалось, какие услуги, какой перечень услуг оговаривался, как одна сторона обязалась досматривать другую сторону. В том числе и хранить. Если человек уходит из жизни, то набывач обязан впоследствии провести похороны за свой счет. Бывают ситуации, когда лица, например, семейное право, пара. семейная пара, пара, которая также не имеет детей, и они, собственно, собираются подписать договор вот такой вот пожизненного содержания. В этой ситуации точно так же очень важно, чтобы если уже действительно эта мысль пришла обеим супругам, а имущество спильно, то совместно, то, естественно, оба лица должны отдавать себе отчет в том, какой перечень услуг одна и другая сторона ожидает от набывачей. Если один набывач, то от набывача. Бывает часто так, что один из супругов уходит из жизни, а второй говорит, это муж с вами подписывал договор, я об этом ничего не знаю, ну супруга. Угу. Поэтому вот на часть имущества, которое в нашей совместном имуществе принадлежит мужу, вы можете претендовать, а на мою часть нет. И наоборот. Бывает так часто, что супруги все-таки готовы подписать, но имущество не разделено, оно совместное. В этом случае я, например, рекомендую перед подписанием контракта все-таки провести определенную либо экспертизу, либо сейчас уже не в быты, а в державную да. по этому имуществу разделить частки, чтобы и за одним супругом была его частка разделена, и за другим. Потому что неразделенное совместное имущество, это придется делать потом впоследствии, а это очень и очень проблемно. Ну, тут деталь дуже важлива, так? Коли є суспільна сумісна власність, конечно, і люди забувають про це. Конечно. То дійсно набувач, і тут ну, ризик уже для набувача. Забувають, які... забувають, э, тут тоже да це забувають сознательно чи несознательно, тут теж має бути. Це інше питання. Так, конечно, конечно. так. Буває так часто, що якщо пожилой чоловік одинокий. ему кажется что одинокий и когда он уходит из жизни вдруг появляются какие то его дальние дальние родственники которые начинают обжаловать этот договор и пытаться его признать недействительным в связи с тем что якобы их родственник на момент подписания этого договора Надеюсь, да, совершенно мне. правильно ну, естественно, никто психиатрическую экспертизу на момент подписания договоров не проводит. Нотариусы, собственно, когда оформляют договора, они должны проверить э, правосведомость особую, что человек может отвечать за свои поступки, он абсолютно адекватный и может подписывать документы на отчуждение своего имущества. Но, тем не менее, лучше заранее побеспокоиться о том, а не состоит ли это учет, э, лицо ну, здесь, на учете угу, угу. в диспансере соответствующем дабы себя обезопасить, потому что ну, это то, я так разумею, что нотариус уже не будет дизнавать себя чистой на облику. Это не входит в обо нет, нет, это только правая право стороны. У нас прошу, вы в эфире. Добрый день. Добрый, Добрый. день. Если можно, значит, два вопроса по э, данной ситуации. Э, ситуация первая. Вот ваш гость правильно заметил, что когда ну, набувачи там, присылают деньги как-то отправляют, у них должны всегда оставаться там корешки того а э, как быть тому, кто э, должен э, отрымывать эту там, ежемесячную помощь uh -huh, или какую-то. Uh -huh. Как ему, человеку, потому что очень много случаев э, на БУВЧ -А говорят, мы отправляли деньги, вот у нас там корешки или там чеки или еще что-то, а человек говорит, а я не получал этих денег, и у него Ты никаких журен. доказательств uh -huh. нету. Э, только это об, одностороннее доказательство, это первый вопрос, так. и второй Значит, вот когда, ну, набувачи один год, предположим, полтора-два, ну, нормально исполняют свои обязанности. Потом у них меняются все живые люди, у них меняются жизненные обстоятельства. И они, значит, как ну, там, пенсионеру или кому, говорят, «Вы знаете, изменились обстоятельства, мы уже не можем вас так содержать». Как содержали? Вы пока, значит, содержите за свой собственный счет. А может быть, потом, когда-нибудь, мы вас снова начнем э, содержать. И человек, ну, в какой-то степени вынужден с ними э, разрывать договор. Тогда на буваче они говорят: тогда верните все деньги, которые мы на вас потратили. То есть и на очень часто это люди делают даже. Спис. Вот так, Мы благодарим вам, понятно. Логично, абсолютно в тему запитания. Дуже дякуємо. Я предлагаю с последнего вопроса. Давайте, как ваше право. Так. Ну, Мое мнение следующее. Во-первых, если происходит такая ситуация, то... Лицо, которое передает свое имущество, вправе подать иск о расторжении или признании недействительного данного договора, так как вторая сторона на отказываются отказывается выполнять свои обязательства по договору. Договор был подписан пожизненно. И вне Там зависимости так и от того, довисимо, конечно, да? поэтому вне зависимости от того, какие обстоятельства у них сложились, они его должны исполнять. Другое дело, что они могут предложить э, поменять лицо, на какое-то третье, то есть вместо себя предложить третье лицо, которое возьмет на себя их обязательства. Ведь имущество-то оформлялось на них, имущество подписано сразу же, право собственности о переходе на Набувачев, И в этой связи они становятся собственниками, а вернуть имущество, так как за человеком никто не смотрит, человек может только в судебном порядке, разорвав этот договор. Поэтому для лица, которое предает свое имущество, он может подать иск и разорвать договор, забрав назад свою ну, квартиру, дом, недвижимое имущество и стать назад собственником. В этом случае ни о какой реституции, имеется в виду возврате каких-либо платежей, как-то оценивают свои услуги на бувачи, не может быть. Не, быть. быть. Угу. не может быть речи. Это что касается второго вопроса. Что касается первого вопроса, у нас был вопрос а по А с приводу того, что вы радуете набувачам, да, да, да. как и все юристы, так, я сберегать чеки, вам, а навпаки. Я советовал бы вам а, при подписании договора сразу же оговаривать, что а, кроме того, что сохраняются и квитанции, которые отправляли на Бувачи, если они отправляли, то точно так же вы можете попросить, чтобы лицо, которое передает вам имущество, написало расписку о том, что он получил, сегодня получил, на следующий месяц получил, и желательно при каких-то свидетелях. Mm -hmm. Тогда никто не сможет сказать, что я деньги не получал, или то лицо я деньги не отправлял. То то там капитанцы, а там свидетели, свидетели и расписки. Нас я один зиночек, прошу в эфире. Добрый день. Добрый день, говорите. Хотел уточнить у вашего эксперта такое питание. Может ли э, человек, особа... Набувача по договору до вічного утримання також на собі мати е, статус е, опікуна особи недієздатної поясню, в чому ситуація. Є сім'я, е, вона, ця е, сім'я володіє квартирою. Е, сім'я е, пенсіонер, ну, батьки пенсіонери, батьки-пенсіонери, приблизно 75 років кожен. Е, ось. І е, у них дочка, вона недієздатна. У них є е, родичі далекі, які можуть, ну тобто у батьків у цих, е, наразі стоїть питання, як е, після їх смерті, як будуть доглядати їх дочку. Ось, і я їм запропонував схему е, значить, е, за договором довічного утримання отримання е, передати цю квартиру в, е, набувачам е, цим їх родичам далеким, і в договорі довічного утримання отримання прописати обов'язок цих осіб. Е, до, значить, Утримувати цих батьків і цю дочку до смерті е, всіх трьох. Ось, Але в е, мене постає питання, тобто є конфлікт е, конфлікт статусу е, набового часу. Так, чекайте, це зрозуміло, але та... ті, ро... Почекайте, ті родичі, які далекі, вони готові на це на себе брати? Так, вони, вони на це готові. Але у мене ну, це правове питання, е, конфлікт статусу набувача часу до громадовічного утримання. Та Опекуна за... Ну, опекуна... так, Ну, я с вами готов согласиться как юрист, потому что здесь могут возникнуть угу. субъективные подходы. То есть опекун уже субъективно заинтересован в опеке над своим, ну, над родственником дальним там или племянницей и так далее. И в то же время появляется юридически обоснованная договор до вечного утримания, по которому он может стать собственником в дальнейшем этой квартиры. С юридической точки зрения я считаю, что чтобы было все чисто, абсолютно, и впоследствии никто из других родственников не мог упрекнуть это лицо, ну я имею в виду опекуна, в какой-то двусмысленности, я бы не рекомендовал, то есть я бы порекомендовал все-таки избежать этих понятий, чтобы статусы не перехрещивались. А как по жизни, то, наверное, если человек может в финансовом плане потянуть и одно обязательство, и другое, то, может быть, скажем так, с моральной точки зрения, может быть это и уместно. Ну, юридически все-таки я би агент. Колізійний обашив... момент є. Конечно, так? Конечно. Я вам дуже сьогодні дякую. До зустрічі. Побачимось. Вам нагадую, що гостем у нашій да, студії був Геннадій Пампуха, адвокат. Всі свої пропозиції щодо нашого першого блоку юридична консультація чекаємо на нашу електронну скриньку, яка вже є на ваших екранах. Будь ласка, печіть, будемо чекати. Наступний блок присвятимо дитячому здоров'ю. Сьогодні з лікарем поговоримо про групу захворювань у дітей з патології центральної нервової системи дитячий Церебральний параліч не примикайте.